Привет всем! В этом видео я вам покажу, как я готовлю суп из свежего щавеля с яйцом на мясном бульоне. Все продукты, есть в описании под видео или остановите видео и прочитайте. Первым делом нужно сварить вкусный Бульон из свиных ребрышек. В холодную воду ложим продукты на бульон. Свиные ребрышки, одна луковица, морковь, зубчик чеснока и лавровый листок. Ложка соли. Прикрыть крышкой и на очень-очень маленьком огне оставить вариться до готовности мяса. За это время приготовим... Остальные продукты. Щавель нужно очень хорошо вымыть. Под проточной водой несколько раз промыть. Щавель мелко нарезать и отложить в сторону. Нарезать зелень, петрушку, укроп. Из мясного бульона удалить образовавшуюся пену, чтобы бульон был прозрачный. Яйца сварить в крутую. Через полчаса удалить из бульона лук, морковь и стебли петрушки, а также лавровый листок. Потом добавить ложку столовую риса. Я его промываю сначала. Добавить картошку и варить 15 минут до готовности картошки и риса. Когда картошка уже будет мягкая, сварилась, рис попробуйте. Когда уже все готовое, тогда нужно положить щавель. яйца, зелень, нарезанную мелко, и выключить огонь под кастрюлей. Накрыть крышкой и оставить, чтобы суп немножко настоялся. Суп из щавеля разлить по тарелкам, положить сметану, Посыпать зеленью свежей и приятного аппетита. Смотрите мои другие видео, комментируйте, подписывайтесь. Всем удачи, здоровья. Пока.